Это реально шок-контент. Неужели этот с виду наш чистый диван хранил в себе столько грязи? И этим еще дышали мои дети. Впечатляет, не правда ли? К счастью, я нашла моющий пылесос для домашней химчистки. В комплекте уже есть все самое необходимое. Остается залить лишь чистую воду, добавить любое моющее средство. И смотрите, как вода проникает вглубь обивки. Чудо-пылесос мощностью 15 тысяч ПА буквально высасывает всю грязь и оставляет мебель чистой и безопасной. А это, собственно, сколько грязи было внутри. Покажу вам до-после, и это вау-эффект. Меня уже было не остановить, и я перешла к стульям на кухне. С этим евшимся пятном случилось какая-то магия. Кажется, я нашла клад с кока-колой. Пылесос буквально высасывает всю грязь, а маленькая насадка поможет убраться в труднодоступных местах. И наше до-после результат говорит сам за себя. Еще более грязные вещи, даже при дверной коврик он вычистит на ура. Это просто отличный помощник, особенно у кого есть дети. Артикул оставила, не потеряй.